В общем так, ребят, ВАЗ-2112, стук при движении на малых оборотах, на холостых и так далее. Задолбал, поменял наконечники рулевые, яйца шаровые поменял, опорник поменял с обеих сторон. Оказалось, знаете, все-таки кстати, шрус поменял. Сейчас поехали за сальником. Сальник новый куплю. Поставлю, тот тек, он в масле все там. Вот, поменял гранату, привод. Благо, со старой машины осталось. Оказывается, причина вот в чем. Когда-то предыдущий хозяин, видимо, или кто делал. И вот крепление. Где там? Не вижу ничего. Вот здесь должно быть крепление коробки. Вот видите, два болта. И вот это вот крепление. Здесь должно быть крепление еще одно. Типа подушки. Типа кронштейна. Так что будем покупать и ставить. Господа, в чем причина? Почему коробка стучала? Пишите в комментариях, кто что скажет. Всем счастливо.